Как я поливаю орхидеи в разных грунтах, в разных посадках, как веду учет за поливом орхидей, так, чтобы не забыть, либо не пропустить, и вообще сколько у меня уходит часов, дней и времени на полив орхидей в моей жизни. Друзья, всем привет! Вот примерно такие вопросы очень часто пишите вы в комментариях под видео, в которых я рассказываю, показываю орхидеи и про орхидеи. И вот вчера, буквально, когда я показывал орхидеечки Монтереи, на которых мы вместе с вами применяли энергетический стимулятор сукцинат аммония от А до Я, и вот до первого домашнего цветения вот этих вот деточек, под видео вчерашним одна из зрительниц по имени Дарья, вот сюда я вставлю комментарий, написала, задала вопрос: Георгий, расскажите, пожалуйста, как вы ведете учет полива и подпитки орхидей, как вы ведете график и где? Очень хороший вопрос. Вот только что в начале видео я как раз таки и задавал подобные вопросы от зрителей, подписчиков нашего канала. Итак, друзья, в этом видео я поделюсь информацией, как это у меня происходит, и открою кому-то, наверное, тайну или что-то там такое, как я справляюсь с такой большой коллекцией орхидей. Одно дело, когда всего пару десятков, либо несколько орхидей, ну, до 100 орхидей, то вопросов не возникает. Я сам поливал орхидеи и выкладывал видео еще в 2017 году на нашем канале и рассказывал, как я это поливаю. Ставлю орхидеи, несколько там десятков было у меня орхидей, в пару заходов ставлю орхидеи в тазике, замачиванием. И они у меня стоят. Иногда я даже с вечера в ночь оставлял орхидеи напитываться водой. Их немного, зато утром я их ставил на блюдечки. Вода вся за день стекала. И к вечеру я уже устанавливал орхидеи на подоконнике. Но это когда у меня хватало окон и было всего лишь несколько десятков орхидей. А вот когда орхидей становится не одна сотня, более 100, более 200, около 300 орхидей, тогда, конечно же, вопросы возникают, как все это полить. И вот, друзья, я уже на эту тему немножечко, может быть, не в общем, а вскользь касался этого вопроса и рассказывал, что было такое видео. Даже у нас есть, по-моему, плейлист на канале, который называется «Как приучить орхидеи поливать в один день», по-моему, так называется, где я рассказываю, что все свои орхидеи, которые вот у меня находятся, я стараюсь, ну даже не стараюсь, а приучаю поливать в один день. Что это значит? Вот сегодня, друзья, 28 ноября, последний день полива у меня. И вот я собрался поливать эти орхидеи. Сегодня я буду тратить, наверное, у меня уйдет несколько часов на полив 300 орхидей. Да, друзья, у меня где-то около 300 орхидей, плюс-минус. Точно я не считал, но я знаю, что у меня их не меньше 300. Даже с учетом тех 170 орхидей, что мы разыграли за 2 года среди подписчиков и зрителей нашего канала. И вот последний в субботу мы разыграли очередные 15 орхидей, да, 15. И даже несмотря на это, все равно у меня в районе 300 орхидей. И это занимает на полив, друзья, в этот день, вот сегодня у меня займет где-то, наверное, часов 5. 4-5 часов на полив. Да, именно столько. Значит, что входит в полив? Я каждую орхидею беру вот так вот и осматриваю ее. Нужно ее поливать или не нужно. Вот я вчера показывал вот эту орхидею и вот эту орхидею. И полив последний у меня был ровно 2 недели, 14 числа. За моей спиной вот здесь висит календарь перекидной на месяц по дням. Это лунный календарь садовода-огородника, но я его приспосабливаю под
орхидейные дела. Там в какие дни нарисовано зеленым, можно делать с растениями движухи. Какие дни красные, ни в коем случае ничего нельзя с растениями делать. Вот. Но это для садоводов-огородников. Я этот такой календарь использую именно для полива и подкормок. Значит, и подпитки, подкормок и подпитки. Что это означает? Вот 14 числа у меня полив был, и этот день у меня был синим карандашом обрисован, то есть с наступлением 14 ноября у меня происходил полив, общий день полива орхидей, где я каждую орхидею осматриваю. Вот на это у меня уходит 4-5, ну, в отдельные какие-то поливы, может даже и больше времени уйти, может даже и меньше уйти. Да, здесь все зависит от цели и задачи. Цели и задачи, когда у меня стоит при осмотре орхидей выявить какие-то темы для того, чтобы снять видео, тогда времени очень много уходит. Когда у меня все с этим в порядке, Мася, ну ты что там, вот. Когда у меня с этим все в порядке и времени не хватает, у меня буквально там максимум 4 часа уходит. Я быстренько каждую осмотрел. Там, где необходимо, подлил воды чуть-чуть, вот как в закрытой системе. Там, где у меня орхидеи находятся на замачивании, да, в блюдечках, подлил. Там, где нужно полностью залить, где корней мало у орхидей в горшке, я полностью заливаю, чтобы грунт пропитался, да. И, значит, с одного места на другое я их переставляю, как в пятнашках, знаете, вот так вот, переставляю, все, залил водой, подлил водой. Пока, значит, с одного конца, вот с дальнего стеллажа я начинаю, пока прошел к этому углу, прошло уже часа 3. Потом, значит, я пошел чай попил, кофе попил, еще какими-то делами позанимался час. Возвращаюсь и начинаю оттуда возвращать обратно орхидеи, сливать воду. И вот, значит, при каждом таком мероприятии я осматриваю орхидею на предмет, стоит ли ее сейчас полить, либо какие-то орхидеи оставить или полить через там, ну, какой-то промежуток времени, который я отмечаю вот на этом календаре. Вот, значит, прошло у меня 14 ноября, и появились такие даты, как там 18 ноября или там 20 какое-то ноября. В эти дни полить пересаженки. Или в эти дни полить новые орхидеи, которые купил в магазине, потому что, ну, в магазинах, горшках эти орхидеи быстрее просыхают, им нужно полив. Вот я отмечаю, и при наступлении этих дней я, значит, провожу процедуры. Но всю свою основную коллекцию, те орхидеи, которые у меня не один год, я поливаю, стараюсь поливать в один единый день. Вот сегодня 28 ноября. Сегодня у меня, сейчас я сниму видео, закончу, загружу его к вам на YouTube, вы его будете смотреть, а у меня будет идти полным разгаром поливной день. Я буду поливать. Каждую орхидею буду осматривать. Вот эти орхидеи я не буду поливать в ближайшие 2 недели точно, потому что здесь вот я вам показывал. Здесь у них, видите, вода еще. Корней в этом горшке мало. И, соответственно, вода расходуется корнями медленно. Поливал я ее полностью замачиванием, чтобы смочить полностью весь горшок, потому что корешков мало. Только буквально там 1-2 доходят до середины, до глубины сюда у этой орхидеи. Точнее, вот у этой доходит, у этой 1 всего. Поэтому медленно вода испаряется. Я их отложу до следующего полива, который будет у меня, ну, где-то там уже в конце первой, в начале второй декады, ну, наверное, 12 декабря, наверное, будет. Ну, ровно через 2 недели. Вот. Значит, пока я буду поливать все свои орхидеи, эти какие-то я буду рассматривать. Но, например, вот на эту орхидею в закрытой системе, это пират Пикати, я его полью через несколько дней. То есть я его полью через, наверное, где-то, ну, через неделю я ему подолью сюда водичку, потому что эта орхидея вообще поливается вот в такой закрытой системе
подливаю раз в 3 где-то недели. Поэтому я поставлю, значит, себе галочку в какой-то день на следующие выходные, что подолью пиратам водичку. Вот и все. То есть это не один пират. Есть у меня еще орхидеи. Есть орхидеи вот новенькие, которые куплены, да, которые требуют полив раз в неделю. Это в стандартных магазинных горшках. Они за неделю успевают подсохнуть. И очень и очень быстро они высыхают. Вот как, например, вот это вот Albufera. Поливал я ее неделю назад. И вот раз в неделю вот такие вот, потому что много листьев, много корней. Орхидея цветет, влаги уходит очень много. Кстати, Albufera мы разыграем в декабрьском розыгрыше на нашем канале 31 декабря. Вот, значит, что я делаю со своей коллекцией орхидей? Как я их привожу к одному единственному дню полива? Это все, друзья, несмотря на то, что вы видите, я сажаю орхидеи в разные грунты. Вот, например, в одну кору вот эту орхидею посажена, чистая обычная кора. Либо орхиата, чистая, отдельно просто орхиата. Больше ничего здесь нету добавок в этот грунт. А есть отдельно у нас в чистый мох. Есть смешанные грунты. Вот, например, как этот грунт, состоящий из 3 компонентов: кокосовые чипсы, пеностекло и кора. То есть 3 компонента, видите, и кора. И орхидея чувствует себя прекрасно. Дальше. Орхидея, которая растет у нас в 2 компонентах. Это керамзит и уголь. Да, древесный уголь и керамзит. Это Red Lip детка, которую мы уже несколько лет назад выращивали. Это чистый неорганический. 4 года здесь она растет. Это керамзит и с перлитом. То есть вот разные грунты, и казалось бы, они должны по-разному просыхать, но я поливаю в один день все эти старенькие орхидеи. Как мне это дается, друзья? Ну, первое, что хочу сказать, здесь 2 важных момента. Первый момент — это то, что растения, орхидеи, как и мы с вами, как и любой живой организм, такие вот как наши питомцы. Вот у меня здесь справа от меня лежит Митя на стуле, кот мой, под столом собака Мася. И у них происходит 2 раза в день кормежка. И к нужному времени, утром одни в одно и то же время едят, и вечером в одно и то же время едят. Но за час, за полчаса до еды они уже начинают суетиться и подползать, подходить к месту кормежки, к своим мискам, уже тусить там. Понимаете, то есть уже у них выработался, у Мити за 5 лет, у Маси за 2 года, выработался инстинкт, циклы, когда они уже знают, что кормежка начинается и начинают процессы происходить. То есть они уже готовы к приему пищи, выделяется сок желудочный. Вот точно так же и у растений. У них тоже они привыкают к циклам, к поливам, к освещению, к подкормкам. То есть вот к температурам, вот к этим циклам не сразу, потому что сразу что-то применить неправильно, это будет стресс для растений, а постепенно. Я вот как раз таки в том видео, в котором рассказывал, как я приучаю орхидеи поливать в один день, я и рассказывал, что как вот покупные орхидеи пересаживаю и потом потихонечку, если ей требуется раз в неделю орхидею, то есть она водохлеб такой, то я ее поливаю раз в неделю, но с каждым поливом день прибавляю.
не через неделю, а через 8, через потом 10, через 11. И так подвожу к знаменателю раз в 2 недели. Но раз в 2 недели, друзья, это я говорю в зимний период. У меня орхидеи в осенне-зимний период раз в 2 недели. А в летний период, наверное, самый короткий промежуток это 7 дней раз в неделю. Ну а самый такой средний это раз в 10, раз в 12 дней. Все зависит от жары и от освещения. Потому что бывает у нас, я уже рассказывал, у нас в Волгограде бывает по 2 месяца в летний период. Влажность, я прям показывал на другом нашем канале, Троняшкин папа, канал на ютубе тоже о моей жизни, о моих питомцах. Влажность на улице 6-9%. Вы представляете, насколько сухо? Вот вы когда-нибудь открывали, например, духовой шкаф. Вот открываешь его, и оттуда такой сухой, когда прогреваешь для готовки, да, сухой такой горячий воздух. Вот так у нас на улице летом, да. Открываешь окна, двери, сухой воздух вокруг. Поэтому приходится поливать, естественно, раз в неделю. Зимой попроще, влажность повыше, похолоднее, и приходится вот раз в 2 недели. И вот к этому ритму, к этим циклам орхидеи, как и все живые существа, они приучаемы и привыкаемы. И вот свои орхидеи я, это первый такой нюанс, приучаю поливать в 1 день. Но, как ни приучай орхидею, все равно нужно обеспечить до полива определенную влажность орхидеи, ее корням. Если нету этой влажности в помещении, то нужно, это как раз вот вопрос, тоже был такой вопрос, зачем вы суете корни этих красавиц во все, что не попадя? Они же воздушные. Вот когда мне такие вопросы пишут, мне прям, знаете, вот, я уже перестал отвечать на них, но все и так знают, что корни, и зачем мы закапываем корни в горшки, да, по 2 моментам. Первое, это чтобы орхидея держалась в чем-то, да, потому что мы не можем ее подвесить к потолку, да, чтобы она держалась в горшке. То есть первое, для чего нужен грунт и посадка орхидеи, для того, чтобы она держалась, вот, была устойчива. И второе, не имея определенной влажности в помещениях, которая необходима орхидеям, да, мы эту компенсируем влажность в горшках посредством грунта. Грунт, который удерживает эту влагу, впитывает и потом в течение определенного промежутка, вот в моем случае, на ближайшие 2 недели отдает эту влагу. И вот этим грунтом я стараюсь, регулирую, то есть я примерно понимаю, сколько мне какого компонента нужно положить в горшок, какого размера. Но ведь не секрет, что если большие куски коры ложить, они будут быстро испаряться, да, слишком большие, они будут быстро испаряться, потому что продухи между ними, воздушные карманы большие, и это будет быстро вода испаряться. Значит, чтобы удержать надольше влагу вокруг корней, нужно уменьшить размер этих кусочков. Вот чем меньше кусочки, тем дольше удерживается влага. Соответственно, и компоненты мы можем применять разные. Если мы керамзит применяем, то влага меньше держится. Но и среди керамзита тоже больше куски, быстрее влага испаряется. Меньше кусочки, дольше влага испаряется. И вот регулируем размерами компонентов и характеристиками компонентов. Есть керамзит, есть кокосовые чипсы, есть пеностекло, а есть кора. Кора есть обычная необработанная, а есть вываренная, как археата. То есть есть мох сфагнум, есть триферн, есть много разных компонентов. У каждого своя влагоемкость, своя плотность. И эта плотность тоже еще и от нас зависит. Тот же самый мох сфагнум. Мы можем его жиденько и рыхленько уложить в горшок, и он будет быстро испаряться. А можем уплотнить, как это делают в Азии, когда сажают подростков вот в такие вот горшочки, да, горшочки. И здесь посадка очень плотная посадка. То есть мох прям утрамбовывается для того, чтобы он как можно дольше удерживал влагу. А если его рыхло положить, то влага не задержится надолго. То есть вот такие вот моменты.
Так, что еще? Все вроде бы рассказал. Вроде бы все рассказал. И вот, друзья, проходит 2 недели. И вот так вот у меня выглядят орхидеи, которые посажены вот в закрытую систему. То есть, видите, я вот там, где у меня маховые фитили у орхидей, я буквально чуть-чуть водички подолью. Уже примерно знаю, сколько мне нужно моим орхидеям подливать воды на 2 недели, чтобы и сыра не было, и чтобы той воды, которую я подлил, им хватило с учетом скорости, с какой они пьют, с учетом скорости испарения, этой воды хватило вот до следующего дня полива этих орхидей. То есть вот все очень просто. Это сложно кажется в начале пути, как это все делать, но когда у вас год за годом, вот, когда вы бесконечно экспериментируете с различными грунтами, с различными посадками, с компоновкой этих грунтов, с плотностью, то есть, вы получаете опыт определенный и сами уже как бы начинаете понимать, во что лучше какую орхидею посадить, и не важно какой грунт. На самом деле важно обеспечить этим грунтом правильную жизнь этим корням орхидеи, чтобы они не задохнулись, и чтобы не задохнулись, не захлебнулись, да, и чтобы они не высохли и не усохли, вот так вот, да, то есть поймать вот эту золотую середину, то, что я называю научиться кататься на велосипеде, да, поймать равновесие, или научиться плавать, сбалансировать себя на поверхности воды, и вот как только вы вот это уловили, все. То есть проблем с поливом и с уходом за орхидеями практически на 90% не будет. Будут только, знаете, форс-мажорные какие-то появляться обстоятельства, связанные с появлением там новых орхидей, на бортах которых могут попадаться какие-нибудь болезни, насекомые, болячки, на которые вы будете тратить время. Ну а с основной коллекцией, которая у вас будет годами складываться и которую вы будете по 2 направлениям подводить к уходу в поливе, да, приучать к одному единому дню полива и подгонять посадки, грунты и все остальное для того, чтобы поливать поливать в один день. Вот как, например, с керамзитом. Вот здесь вот я все забыл упомянуть, что, например, вот видите, посажено в керамзит, но чтобы вот он меньше у меня, вот я сажал для канала, то есть не для себя, а для канала сажал, показывал, что и в керамзите прекрасно растут. Вот 4 года растет, у нас очень много мы в керамзит сажали. Но, значит, одно дело, это я у себя сажаю, совсем другое, когда люди это сажают с высокой влажностью. И вот, чтобы у меня быстро не высыхал этот керамзит, я просто вот в эти продухи сверху подсыпал перлит, сокращал воздушное пространство более мелким перлитом сверху. Все, влага стала подольше задерживаться, орхидеи понравилось, и все, это компенсировало мне уход, частый уход в поливе за орхидеей. Стал реже поливать, как и все. То есть, и вот такими вот вещами подгоняю к одному единому дню. Вот, так, что еще хотел сказать про полив. Ну вот, собственно, и все. Обязательно за моей спиной всегда находится где-то календарь, в котором я обязательно отмечаю дни полива. А что касается подкормок, то по подкормкам у меня немножко все немножко посложнее. Здесь одни, значит, орхидеи вообще подкармливаю через неделю, вот так вот, через полив. Вот. Просто для себя вырабатываешь одно правило, подкармливаю через полив. И все. Но подкормка идет в 3 направлениях. Есть орхидеи, которые... Это отдельная вообще тема. Но я в паре слов скажу. Значит, одни орхидеи вообще не подкармливаю по разным причинам. Другие орхидеи я подкармливаю для цветения, то есть калийными удобрениями, которые
готовятся к цветению, а другие орхидеи, там, допустим, недавно пересаженные, с малым количеством корней, с малым количеством листвы, те азотными универсальными удобрениями, это может быть, да не может быть, а и есть, я подкармливаю буйскими удобрениями и Боннефорте. Все, вот два таких вот самых распространенных, доступных и по цене, и по доступности удобрений. Все. А калийными удобрениями это уже вот для цветения. Все, вот и вся это. Ну, здесь, конечно, нужно эти орхидеи по частям раскладывать, и, соответственно, и полив вот этот вот более сложный происходит, потому что получается, мне нужно немножко тратить время на то, что в одно ведро нужно налить воду с азотными удобрениями, в другое ведро мне нужно налить с калийными удобрениями для вот разного полива. Но делаю это вот через полив. Так что один полив я трачу время на полив с подкормкой, второй полив у меня такой более лайтовый, легкий, вот просто полил и все. В общем, не знаю, ответил я на вопрос, но думаю, что ответил. Вот так вот я провожу полив своих орхидей. Да, конечно, друзья, безусловно, те, кто постоянно смотрит наш канал, те знают, что даже и у меня при четком планировании и слежке за поливом бывают ситуации, когда я забыл слить воду с той или иной орхидеи. Таких случаев каждый год бывает, не по одному. Забыл, наоборот, полить орхидею. И тогда у нас появляются на канале темы реанимации, вот, откачки, адаптации орхидеи после перелива или наоборот, там, ну, после перелива, или если не дай бог, что там орхидея потеряла корни, да, захлебнулись, когда там 2 недели, например, в воде орхидея была, или наоборот, когда месяц не поливал, до нее, ну, думал, что полил, а до нее глаза не дошли, руки не дотянулись, и корни засохли. Тогда начинаем наращивать корни. Вот такая вот история. Такие, конечно же, орхидеи тоже бывают, но это тоже не смертельно. Всегда можно орхидею откачать. Они очень-очень живучие. Но в основном своем все вот у меня вроде так вот работает, функционирует и без сбоев. В общем, друзья, всем, кому будет полезна моя информация, ставьте лайки, пишите комментарии, вопросы в комментариях под этим видео. И те, кто не подписан, подписывайтесь в Яндекс.Дзен на наш канал. Ссылка будет в описании под этим видео. Там у нас выходит 2 видео про орхидеи ежедневно. Ну и видео о моей жизни за кадром, за жизнь вне орхидеях. Все, друзья, всем хорошего настроения, всем добра, здоровья. До встречи в следующем видео. Всем пока.